अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु वअशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तक़ीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। अल्हम्दुलिल्लाह कि आज जमात अहमदिया अमेरिका का जलसा सालाना शुरू हो रहा है। Сегодня начинается Джальса Салана, ежегодное собрание Ахмадийской общины США, и у меня, говорит Хузур, появилась возможность второй раз участвовать в ней. जो हर साल दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में Джальса Салана, которую проводят ежегодно общины разных стран мира, जलसे की तज़ा является продолжением той Джальсы Салана, का आगाज़ начало которой положено Хазратом обетованным Мессией, алейхиссалам. जिसका मकसद अफराद И ее целью является сделать членов общины наследниками тех истинных благословений, जो अफराद जमात которые станут средством исправления и улучшения их жизни в этом мире и в мире будущем. और जिनको वो अपनी И जिंदगी сделав их частью своей жизни, они стали постоянными получателями этих благословений. और ये बरक़ात हकीकी तक़वा Эти благословения можно обрести, избрав для себя истинную богобоязненность. हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम ने Хазрат обетованный Мессия алейхиссалам ожидал от каждого участника джальсы इसमें достижения этого уровня богобоязненности, और इन मयारों को हासिल करने की तरफ तवज्जो ना и देने он проявлял неудовольствие теми людьми, которые не уделяли должного внимания достижению высокого уровня богобоязненности. जहाँ बरकतों का सामान लेकर आता है Этот джальса становится средством обретения благословения для того, बड़े खौफ का кому Всевышний Аллах дает возможность исправления ने и улучшения своего духовного состояния, пребывая один раз в год в этой особо высокой духовной атмосфере. करने का मौका दिया, अपनी कमजोरियों को दूर करने का मौका И в окружении таких же, как и он, людей, желающих избавиться от своих слабостей и недостатков, और रूहानियत को सहकर и воспользоваться возможностью укрепить и улучшить свою веру, убежденность и духовность. लेकिन इनके हसूल का उसका हक अदा करते हुए Но и есть такие люди, которые не прилагали усилий для того, чтобы сохранить этот высокий уровень духовности, который они обрели на джальсе. तो आइंदा उसको उस मुकाम तक Но если мусульманин Ахмади знает о благословении जिस पर रखना चाहिए, и пользе этой джальсы,
फैज़ का सही इदराक И он старался их получить, और उसके हसूल की कोशिश भी करे और फिर हर साल जलसे и में затем शामिल होने की ежегодно वजह से участвуя в Джальсе Саляна, इन बरक़ात और पाक तब्दीलियों को जमा он करते चला обретает эти благословения, तो हर साल तकवा и в में нем происходят чистые तरक्की की изменения, नई मंजिलें то мы увидим в каждом мусульмане Ахмади с каждым годом достижение новых, все более высоких уровней हमें богобоязненности. उस मुकाम तक И पहुंचाएंगे это позволит нам достичь тот уровень богобоязненности, на котором хотел нас видеть Хазрат обетованный Мессия, алейхиссалам. बस हमें हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम की Для этого нам необходимо обратить свое внимание к желаниям сердца Хазрата обетованного Мессии, शामिल алейхиссалам, होने वालों की относительно духовного состояния участников джальсы. उस मकसद के हसूल की कोशिश करने की ज़रूरत है जो जलसा सालाना के Нам необходимо стараться достичь цели джальсы, और जिसका то есть изменения или улучшения духовного состояния участников джальсы. И Хазрат обетованный Мессия выразил эту цель следующими словами. Уделяйте будущей жизни больше внимания, чем жизни в этом мире. И он настойчиво говорил, что для достижения этого уровня предпочтений необходимо создание в себе богобоязненности. А богобоязненность состоит в том, что, имея в сердце страх Божий, выполнять свои обязанности перед Всевышним Аллахом и свои обязанности по отношению к людям. Самой большой обязанностью из всех обязанностей по отношению к Всевышнему Аллаху является обязанность поклоняться Ему. И самой важной вещью в поклонении Всевышнему Аллаху является намаз, о котором святой пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, сказал, что намаз является сутью поклонения. В своей прошлой пятничной проповеди, говорит Хузур, я немного осветил эту важную обязанность истинно верующего перед Всевышним Аллахом. Тем же, кто не слышал эту пятничную проповедь, следует ее прослушать и постараться обрести хотя бы этот минимальный уровень поклонения Всевышнему Аллаху. Когда на этой джальсе наше внимание обратится к молитвам, из-за ее высокодуховной атмосферы вы начнете совершать коллективные молитвы, то сделайте их частью своей жизни, и в дни джальсы особенно много молитесь об этом и старайтесь, чтобы Всевышний Аллах дал всем нам возможность выполнять эту обязанность перед Ним наилучшим образом. В этом месте, говорит Хузур, я хочу сказать о том, что здесь на джальсе все участники, и местные, и приезжающие издалека, могут соединять молитвы. И шариат позволяет это делать. Но у себя дома соединение молитв без какой-то причины неправильно. В некоторых семьях, кажется, постоянно соединяют молитвы, потому что когда спрашивают детей, сколько молитв в день они читают, то они говорят 3. Из этого становится ясно, что в этих семьях не совершаются молитвы так, как это должно. Священный Коран сделал обязательными 5 молитв. Святой пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, своей сунной показал и разъяснил нам необходимость совершать молитву 5 раз в день. Хазрат обетованный Мессия, алейхиссалам, также неоднократно обращал наше внимание на необходимость совершения молитв. И в своей прошлой проповеди, говорит Хузур, я в какой-то степени осветил эту тему
बातात की रोशनी приведя слова Хазрата Абитавану Мессии алейхиссалам. इस अहम फरीज़े की तरफ Поэтому уделите большое внимание выполнению этой очень важной обязанности перед Всевышним Аллахом, а затем для повышения своего уровня богобоязненности и на другие обязанности поклонения Всевышнему Аллаху, выполнение которых необходимо. Есть дополнительные молитвы, совершение которых также важно. Украшайте свои молитвы дополнительными молитвами. Уделяйте должное внимание молитве тахаджуд и другим дополнительным молитвам. В эти 3 дня Джальсы Саляна многие обратят внимание на совершение молитв тахаджуд. И когда вы обратите свое внимание к совершению молитв тахаджуд, сделайте ее частью своей жизни, потому что недостатки обязательных молитв исправляются дополнительными молитвами. И самой важной из дополнительных молитв является молитва тахаджуд. Хазрат Абитаван Мессия алейхиссалам, обращая внимание общин на это, сказал: нашей общине следует сделать обязательным для себя совершение молитвы тахаджуд. И тот, кто не может совершать много ракатов, пусть совершает 2 раката. Это даст ему возможность совершать молитвы. Молитвы в это время обладают особым действием, потому что они совершаются с истинным горением и болью. И до тех пор, пока в сердце не будет горения и боли, человек не сможет пробудиться от сладкого сна и встать на молитву. И то, что человек встает на молитву, жертвуя своим сном, означает, что он делает это, желая обрести благоволение Всевышнего Аллаха. Вставание на молитву в это время создает в сердце ту боль, которая зарождает в молитве рыдания и волнение, которое становится средством принятия молитвы. Таким образом, важность совершения молитвы тахаджуд состоит в том, что она изменяет духовное состояние человека. В наше время в мире существует много различных предпочтений и интересов, из-за которых многие люди поздно ложатся спать. Молитва тахаджуд поистине является средством укрощения страстей души, развития богобоязненности и чистых духовных преобразований. Словом, совершение поклонения Всевышнему Аллаху приближает человека ко Всевышнему Аллаху и является средством, приносящим ему пользу. После выполнения обязанностей перед Всевышним Аллахом, самой большой обязанностью человека является соблюдение прав его братьев по вере и всего человечества. Независимо от того, какому народу или религии принадлежат люди. Всевышний Аллах и Его посланник, саллаллаху алейхи ва саллям, многократно призывает нас соблюдать права друг друга, проявляя человечность. Верующий имеет больше прав на соблюдение его прав другим верующим, чем другие люди. Об этом говорил Хазрат, святой пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, и он настойчиво призывал верующих соблюдать права друг друга. Поэтому Хазрат Абитаван Мессия алейхиссалам, рассказывая о цели джальсы, обратил наше внимание на выполнение нами обязанностей по отношению к людям. Он сказал, что вам надо создать в своем сердце дружелюбие, мягкость и симпатию друг к другу, и не ограничивать проявление этих чувств только днями джальсы, а проявлять их всю свою жизнь.
फिर आम जिंदगी में भी इसका इजहार। बाज़ दफ़ा छोटी छोटी बातों पर Иногда брат ругается со своим братом по какому-то незначительному поводу, и они остаются в этом состоянии в течение нескольких лет. И затем эта неприязнь распространяется на других родственников. А когда не уделяется должного внимания чувствам и эмоциям других людей и проявлению к ним сочувствия, то это приводит к уменьшению чувства любви и симпатии между людьми и разрушению семей. Было время, когда мы говорили, что в западных странах из-за ничем не ограниченной свободы и вседозволенности появляется много семейных проблем и происходит большое количество разводов по той причине, что муж и жена не уделяют должного внимания чувствам и эмоциям друг друга. И наступает такое время, когда они перестают разговаривать с любовью и уважением друг к другу, и их любовь сменяется ненавистью. Из-за такой атмосферы в обществе люди все меньше и меньше доверяют друг другу, и результатом этого является разрушение семей. В настоящее время для нас эта проблема тоже стала поводом для беспокойства. И это беспокойство увеличивается из-за того, что разрушаются семьи. Я, говорит Хузур, получаю отчеты об этом из суда, занимающегося бракоразводными делами, и отчетов комитетов по исправлению и улучшению нравственности. И как следует из этих отчетов, процент разводов увеличивается. Поэтому каждый мусульманин Ахмади нуждается в том, чтобы встать на сторону любви, сочувствия и мягкости, и он должен приложить усилия для этого. Нам следует расширять круг взаимного доверия и симпатии, и тогда мы станем истинными мусульманами Ахмади. Поэтому на этот джальсе обратите свое внимание и на это тоже, и старайтесь обрести высокий уровень этого взаимного доверия и симпатии. И дайте себе слово остаться на этом высоком уровне. Нам следует помнить о том, что мы дали обет полного повиновения Хазрату обетованному Мессии алейхиссалам. И пообещали произвести в себе чистые духовные преобразования и утвердиться в богобоязненности. И мы должны всегда помнить о своем обете верности. В ином случае мы не будем выполняющим обет верности и не получим пользу от благословения джальсы. С наступлением джальсы вы начинаете коллективно и индивидуально петь радостные назмы, религиозные поэмы, стихотворения о джальсе, и старайтесь сделать это красиво, чтобы показать их по МТА. И с большим чувством вы поете о наступлении дней благословения. Но для получения пользы от этих дней благословения недостаточно обрести богобоязненность и полностью повиноваться Всевышнему Аллаху и учению Его посланника, саллаллаху алейхи вассалям. Необходимо также полностью выполнять обет верности Хазрату обетованному Мессии алейхиссалам. Без этого даже в дни благословения мы не сможем обрести благословение. Хазрат обетованный Мессия алейхиссалам сказал, что джальса не является каким-то мирским праздником и мероприятием, на который вы приходите для получения какой-то временной пользы, и потом уходите оттуда в том же состоянии, в каком вы были до него. Напротив, старайтесь обрести истинное благословение джальсы. И сейчас, говорит Хузур, я расскажу вам о том,
чего желает от нас Хазрат Обетованный Мессия алейхиссалам в этой связи. Каждая вещь и каждое слово Хазрата Обетованного Мессии алейхиссалам являются такими, что следующий им человек может стать Божьим человеком. И целью его прихода было то, что, следуя по стопам своего господина Хазрата Мухаммада Мустафы, саллаллаху алейхи вассалям, сделать людей Божьими людьми. Поэтому, в первую очередь, я, говорит Хузур, приведу его слова о его высоком статусе, важности его статуса, необходимости полного повиновения ему. Хазрат Обетованный Мессия алейхиссалам говорит: «О вы, давший мне обет верности и поверившие в меня как в обетованного Мессию и справедливого судью, если после этого в вашем сердце появляется обида и недовольство относительно какого-то моего решения или действия, то подумайте о своей вере. Та вера, которая присутствует в спасении и сомнении, не принесет никакой пользы. Но если вы уверовали с искренним сердцем в то, что Хазрат Обетованный Мессия является справедливым судьей, то преклонитесь перед его решениями и действиями и проявите уважение к его решениям, чтобы стали вы уважающими слова святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям, и проявляли к ним высочайшее почтение. Свидетельство святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям, достаточно для того, чтобы вы считали его, обетованного Мессию, своим имамом и справедливым судьей. И мы будем являться проявляющими полное уважение к его решениям только тогда, когда будем стараться повиноваться каждому его слову. Он очень ясно сказал, что те, кто проявляет уважение к его словам и решениям и действует в соответствии с ними, являются уважающими не только его слова, но и придающими большое значение и проявляющими большое уважение к словам святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям. Поэтому нашим счастьем является то, что мы уверовали в того имама, который, разъясняя каждое слово святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям, представил нам эти разъяснения, чтобы никто не мог сказать, что они ошиблись в их понимании. После того, как мусульманин Ахмади дает обет верности, он должен обратить все свое внимание на выполнение тех обязанностей, которые он взял на себя. Мирские желания и мирские предпочтения уводят его далеко от обета верности. И обет верности такого человека на самом деле не остается истинным обетом верности. Поэтому в дни этой джальсы каждому мусульманину Ахмади необходимо посмотреть на себя с этой стороны. Назидая свою общину, Хазрат Обетованный Мессия алейхиссалам сказал: Всевышний Аллах установил эту единую цепочку общины и явил сотни знамений в ее поддержку. Его целью было показать этим, что эта община является общиной, присоединившейся к общине сподвижников святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям. И после этого наступил тот период времени Хайруль Курун, который является наилучшим периодом после святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям. И те люди, которые присоединяются к этой единой цепочке этой общины, входят в число Ахарина Минхум, других из них, то есть мусульман последних времен. Поэтому они должны снять с себя одежды пустых и ложных дел и все свое внимание обратить ко Всевышнему Аллаху. После того, как Всевышний Аллах сообщил нам радостную весть о том, что после Хазрата Обетованного Мессии алейхиссалам
установится непрерывная цепочка халифата, и для получения пользы этого мы должны стараться продолжить хайруль курун, наилучший период. Мы должны вдохнуть в каждое последующее поколение дух того, чтобы привести свои действия и свои слова в соответствии с волей и желанием Всевышнего Аллаха. Если этого не будет, то мы не будем желающими продолжения наилучшего периода времени, суть которого разъяснил нам Хазрат обетованный Мессия алейхиссалам, а станем погрязшими в периоде тьмы. Чтобы этого не произошло, нам необходимо приложить очень большие усилия. Обетованный Мессия алейхиссалам говорит: там, где в моих верующих есть особый свет поминания Аллаха, пусть будет в них также и особый свет любви друг к другу. То есть обетованный Мессия алейхиссалам выражал желание и надежду видеть особый свет не только в поминании Всевышнего Аллаха, но и в любви и отношениях друг к другу членов общины. И мы станем общиной Ахарин, мусульман последних времен, только тогда, когда в нас появится этот особый свет в поминании Всевышнего Аллаха и в отношениях между собой. Потом Хазрат обетованный Мессия алейхиссалам обратил наше внимание на выполнение своих обязанностей по соблюдению прав людей, увеличивая вместе с этим нашу любовь друг к другу. Обетованный Мессия алейхиссалам обратил наше внимание на то, что если каждый из нас уделит особое внимание соблюдению прав других людей, то в течение нескольких лет мы произведем духовное преобразование общины. Хазрат обетованный Мессия алейхиссалам сказал: «Моя вера состоит в том, чтобы проявлять сочувствие ко всему человечеству до тех пор, пока вы не начинаете молиться даже за своего врага. Ваше сердце не может полностью очиститься». Посмотрите, сколько из нас тех, кто молится с этой мыслью и увеличивает круг тех, за кого он молится. Если бы мы все молились с мыслью об этом, тогда многих проблем в общине не возникало бы, когда верующий будет молиться за своего противника, врага и неверующего. То за тех, кто близок к нему, он будет молиться с еще большей силой. И когда совершаются такие молитвы, то взор любви Всевышнего Аллаха падает на тех людей, которые любят других людей и проявляют заботу об эмоциях и чувствах других людей. И у того, на кого падает взор любви Всевышнего Аллаха, улучшается жизнь в этом мире и в мире будущем. Поэтому нам необходимо всегда помнить это назидание Хазрата обетованного Мессии алейхиссалама. Обетованный Мессия алейхиссалам сказал: «Большой милостью Всевышнего Аллаха к вам является то, что Он даровал вам эту силу увидеть и признать истину». Хузур поясняет, то есть Он дал возможность принять Хазрата обетованного Мессии алейхиссалам. Далее обетованный Мессия алейхиссалам говорит: если бы он не явил вам свою милость, то вы были бы в числе произносящих грязные слова. Хузур поясняет, то есть если бы Всевышний Аллах не оказал вам своей особой милости, то вы оказались бы в числе тех, кто произносит грязные слова в адрес обетованного Мессии алейхиссалам. Хазрат обетованный Мессия алейхиссалам говорит: единственное, что притянуло вас ко мне, это милость Всевышнего Аллаха. Не думайте, что вы являетесь мусульманами, и этого достаточно. Ислам является большим благом. Проявляйте к нему уважение и благодарите Всевышнего Аллаха. Только называться мусульманином и на словах быть Ахмади ничего не значит. В вашем уважении нуждается милость Всевышнего Аллаха к вам, которая проявилась в принятии вами Ахмадията.
о том, как можно проявлять свою благодарность, является глубокой философией, которую невозможно выразить словами. Ислам означает полное повиновение повелению Всевышнего Аллаха. Хузур поясняет, то есть слово «ислам» означает покорность и повиновение всем повелениям Всевышнего Аллаха, сколько бы их ни было. И это означает искреннее и полное повиновение Всевышнему Аллаху. Далее Хазрат Обетованный Мессия, алейхиссалам, говорит: мусульманином является тот, кто всего себя отдает в распоряжение Всевышнего Аллаха. И когда верующий достигает этого состояния, тогда он представляет собой того, о ком говорит следующий аят Священного Корана. О нет! Кто всецело подчинил себя Аллаху, будучи благодетельным, то для него награда его владыки его, и не будет страха над ними, и не будут они опечалены. Сура Аль-Бакара, аят 113. Всевышний Аллах обещает, что от того, кто все свое внимание обратит ко Всевышнему Аллаху и отдает предпочтение воле Всевышнего Аллаха перед всем иным, Всевышний Аллах отдалит состояние их страха и печали. Ихсан означает относиться к другим по-доброму, не проявляя в этом никакого личного интереса. Ихсан означает также приложение своих знаний и усилий на проявление доброты, то есть использовать все свои знания и усилия для совершения добрых дел. И чтобы в этом не было никакой примеси зла. Это и есть то состояние, о котором можно сказать, что все внимание человека обращено ко Всевышнему Аллаху. То есть тот уровень повиновения Всевышнему Аллаху, который должен обрести и стараться обрести каждый мусульманин Ахмади. Хазрат Обетованный Мессия, алейхиссалам, говорит: это полное обращение своего внимания ко Всевышнему Аллаху делает нас истинными мусульманами. Хузур поясняет, поэтому нам не следует радоваться тому, что мы дали обет верности и довольствоваться только этим. Напротив, мы должны стараться повысить уровень своей богобоязненности. Хазрат Обетованный Мессия, алейхиссалам, говорит о счастье человека, давшего обет верности. Я говорю истину, что это торжество Всевышний Аллах создал для счастливых людей. Хузур поясняет, то есть счастливы те люди, которые вошли в лоно Ахмадийской общины. Далее Обетованный Мессия, алейхиссалам, говорит: благословенны те, кто получает пользу от этого. Вы те люди, которые установили со мной связь. Никогда не гордитесь тем, что вы получили то, что вы должны были получить. И это правда, что относительно не принявших меня людей вы более близки к счастью. Хузур поясняет, то есть вы более близки к счастью, чем те люди, которые отказались принять Хазрата Обетованного Мессию, алейхиссалам, и своими оскорблениями разгневали Бога. Далее Обетованный Мессия, алейхиссалам, говорит: правда является и то, что своей верой в добро вы спасли себя от гнева Всевышнего Аллаха. Правда и то, что вы приблизились к этому источнику, который Всевышний Аллах создал в это время для вечной жизни. Вам остается только припасть к этому источнику и испить из него. Так что просите у Всевышнего Аллаха Его милости, чтобы Он утолил вашу жажду водой из этого источника. Потому что без воли на то Всевышнего Аллаха ничто не происходит. Хузур поясняет, ничего не может произойти до тех пор, пока не пожелает этого Всевышний Аллах. Без Его на то воли вы не можете испить воду из этого источника, и вы не сможете получить никакой пользы от вхождения в лоно Ахмадията. Далее он говорит: я точно знаю, что не умрет тот, кто будет пить из этого источника, потому что он дарует воду жизни, спасает от гибели и защищает от нападений сатаны. Что означает утоление жажды из этого источника? Это означает полное выполнение двух видов обязанностей, которые установил Всевышний Аллах. Первый вид обязанностей – это обязанности по отношению к Богу,
И второе – это обязанности по отношению к Его творениям. Это то состояние и то положение, которое каждый из нас должен создать в себе и принять их. Хузур поясняет, большой милостью Хазрат Обетованный Мессия алейхиссалам к нам является то, что обретение уровня выполнения этих двух видов обязанностей Он создал для нас торжество в виде джальсы, на которой мы слушаем добрые слова и, впитывая добрые влияния друг на друга, обращаем свое внимание к достижению того уровня выполнения двух видов своих обязанностей, который хотел видеть в нас Хазрат Обетованный Мессия алейхиссалам. Затем он обратил наше внимание к одной важной вещи, и каждый мусульманин Ахмади должен обратить на это особое внимание. Этой вещью является повышение уровня своего религиозного знания. В настоящее время в обществе больше внимания уделяется обретению светских знаний и меньше изучению религии. Хазрат Обетованный Мессия алейхиссалам говорит, для обретения истинной богобоязненности и очищения необходимо увеличивать свои религиозные знания. Хузур поясняет, эти религиозные знания мы можем получить только от Обетованного Мессии. Он оставил нам бесценное сокровище своих книг, которое наполнено жемчугами глубочайшего знания. Поэтому мы должны уделить их изучению особое внимание. Те, кто не знает языка урду, пусть читают его книги в переводе на английский язык. Уже издано 4 или 5 томов изречений Обетованного Мессии алейхиссалам. Читайте их. А те, кто знает язык урду, пусть читают книги Обетованного Мессии алейхиссалам на языке урду. Его слова являются средством увеличения наших знаний и мудрости, потому что все, что он сказал, является толкованием Священного Корана. В наше время самое глубокое понимание Священного Корана Всевышний Аллах даровал Хазрату Обетованному Мессии алейхиссалам. О необходимости больше читать Священный Коран Хазрат Обетованный Мессия алейхиссалам говорит следующее. Всевышний Аллах по своей милости открыл нам, что Священный Коран является живой книгой, излучающей свет. И я многократно назидал и назидаю людей, связанных со мной, о том, что Всевышний Аллах установил эту цепочку членов общины для раскрытия сущности, потому что без этого не создается никакого блеска и сияния в практической духовной жизни. Хузур поясняет, сущность вещей раскрывается только тогда, когда есть знание Священного Корана. Без этого в жизни не создается никакого света и сияния, и нельзя обрести религиозных знаний. Далее Обетованный Мессия алейхиссалам говорит, «Я хочу, чтобы красота ислама открылась миру посредством практического проявления справедливости. Потому Всевышний Аллах поручил мне сделать это. Больше читайте Священный Коран, считая его не сказочными повествованиями, а глубочайшей мудростью, глубочайшей философией». Хузур поясняет, когда Хазрат Обетованный Мессия алейхиссалам вместе с выполнением своей пророческой миссии обратил внимание уверовавших в него на необходимость вдумчивого чтения Священного Корана, поэтому нашей обязанностью является чтение и желание понять Священный Коран и проявление его красоты и достоинства в отношении к людям. В наше время самым большим и лучшим средством проповедования является Священный Коран. И молодым, и пожилым не следует иметь комплексов, что вы используете это средство проповедования невозможно в то время, когда люди много говорят против мусульман и Священного Корана. Священный Коран является тем средством, которое позволит одержать победу над всеми религиями, поэтому нам необходимо изучать его самим и учить других. Сегодня наша обязанность является читать и понимать Священный Коран и посредством него заставить умолкнуть тех, кто выдвигает ложные обвинения против ислама. Нашей обязанностью сегодня является опровергнуть те грязные обвинения, которые выдвигаются против Священного Корана и святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям. И это является делом не нескольких людей, представляющих молодежную организацию общины,
и другие организации, входящие в комитет помощников, отвечающих на нападки на ислам посредством написания книг и статей. На это должен обратить внимание каждый мусульманин Ахмади, и ребенок, и взрослый, и мужчина, и женщина, чтобы каждый из нас мог войти в число людей, передающих благую весть истинного ислама. Хазрат обетованный Мессия алейхиссалам говорит: войдя в лоно общины, вы должны отличаться от других людей и стать человеком, живущим новой жизнью, не таким, каким вы были раньше. Не думайте, что, принимая изменения на пути Всевышнего Аллаха, вы станете бедными или у вас появится много врагов. Нет. Держащийся за полу Божьего одеяния никогда не становится бедным. Для него никогда не наступают плохие дни. Тот человек, другом и помощником которого является Всевышний Аллах, не беспокоится даже тогда, когда весь мир становится его врагом. Если верующий попадает в затруднительное положение, то он не испытывает при этом мучений. Хузур поясняет, то есть верующий не ощущает никаких мучений от затруднений, если они от Всевышнего Аллаха. Обетованный Мессия алейхиссалам продолжает: напротив, для него эти дни являются днями, похожими на райские дни. Ангелы Бога принимают его в свое лоно, подобно любящей матери. Хузур поясняет, дни затруднений у верующих создаются особые отношения со Всевышним Аллахом, и благодаря этим особым отношениям Всевышний Аллах отдает ангелам приказ принять этого человека в свое лоно. Эти нескольких назиданий Хазрата обетованного Мессии алейхиссалам, о которых я сейчас рассказал, говорит Хузур, время от времени давал своей общине обетованный Мессия алейхиссалам, и нам необходимо стараться действовать в соответствии с ними. Произведите такие изменения в своих жизнях, которые позволят вам стать получателями благоволения Всевышнего Аллаха. И как я уже сказал, говорит Хузур, джальса проводится с той целью, чтобы произвести изменения в нашем практическом, духовном и религиозном состоянии и обрести новые знания. Поэтому старайтесь получить пользу от высокодуховной атмосферы джальсы и выступлений. Каждый участник джальсы должен проанализировать свое духовное состояние. Достиг ли он того уровня богобоязненности, который хотел видеть в нас Хазрат обетованный Мессия алейхиссалам? И тогда мы сможем получить пользу и благословение от участия в этой джальсе. В ином случае она станет для нас подобной мирским праздникам и торжествам. Пусть Всевышний Аллах дарует нам всем достижение этой цели. Хузур говорит, я хочу сказать одну вещь об организации джальсы. Каждый участник джальсы должен внимательно смотреть вокруг себя. Это необходимо для вашей безопасности. Волонтеры особенно должны помнить о том, что во время выполнения своих обязанностей они должны создать условия для совершения ими молитвы. И их руководитель должен обратить на это внимание. Также во время джальсы все участники должны обратить внимание на поминание Аллаха. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن
ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء